Как сообщают источники, сегодня президент Турции Эрдогана нашли мертвым в номере отеля, где он остановился со своей охраной. Многие изначально не могли поверить в такую новость из-за участившихся слухов с убийством президента Турции. Эрдоган ведет жесткую политику и с Россией, и с Западом, поэтому действительно находится под большим давлением других стран. У Турции в буквальном смысле не осталось союзников, постоянные нервные срывы привели к плохим последствиям. Разорванные дипломатические отношения с Америкой тоже вошли в число плохих последствий. Теперь по поводу смерти Эрдогана. Первые новости начали появляться вчера вечером, тогда известный журнал Daily Mail опубликовал новость о плохом самочувствии Эрдогана. К нему в номер был вызван отряд врачей, которые всю ночь дежурили возле его кровати. После уже другой известный журнал New York Times опубликовал страшную новость о подтверждении смерти президента Турции. Знаю, что вы можете сейчас подумать, якобы западные газеты хотят ввести жителей Турции в панику, ведь они являются врагами с Америкой, но эти газеты вещают на весь мир, им нет смысла врать, к тому же система в США официально признала другими странами. Буквально месяц назад появилась очень похожая история с острым сюжетом, но эту информацию очень быстро опровергли турецкие власти. В 4 часа ночи у Эрдогана поднялась температура, в Доме правительства на эту ситуацию отреагировали тревожно. На фоне сложившейся вирусной ситуации все стараются уделять больше времени своему здоровью, и даже незначительная температура сейчас может дорогого стоить. Липовому президенту оказали быструю помощь, врачи остались, чтобы проконтролировать состояние Эрдогана. Через минут 30 ему полегчало и он лег спать, однако через 2 часа из комнаты президента Турции доносились очень странные звуки. Услышавший невнятную речь, один из медицинских работников кинулся на помощь, и вот как раз тогда начали всплывать все симптомы, присущие инсульту: внезапное помутнение сознания, проблемы с речью и с пониманием речи. Но это еще не все, у Эрдогана обострились сильные головные боли, один из глаз перестал функционировать, о чем диктатор невнятной речью постарался объяснить. Его в экстренном порядке на вертолете доставили в больницу, где оказали быструю медицинскую помощь. Сейчас состояние Эрдогана оценивается как тяжелое. Как думаете, какое будущее у Турции Эрдогана? Я думаю, что диктатору пора оставить свое место. Также наш источник утверждает, что проблемы, связанные с инсультом у Эрдогана, появились вследствие постоянного употребления алкоголя и лишнего веса. Вся ситуация в Турции очень печальная, такого наглого диктаторства мир давно не видел, человек прослужил народу 26 лет и никак не может насытиться этой властью. Знаете почему? Да все очень просто, эти диктаторы никто без власти. Как только у них пропадет статус высшего чиновника, они всем автоматически перестанут быть нужными, потому что они пустые и как личность из себя ничего не представляют. Информация о том, что Эрдоган переживает, не первый такой серьезный случай, проходила в СМИ не так давно. Появлялись слухи о проблемах со здоровьем президента Турции Эрдогана. 66-летний политик якобы в июле перенес инфаркт. О проблемах со здоровьем многолетнего президента Турции написали сразу несколько телеграм-каналов. Их авторы обратили внимание на необычное затишье вокруг персоны Эрдогана. Он перестал появляться в эфирах турецких телеканалов, нет сообщений об официальных встречах и даже телефонных переговорах. Есть и другая причина смерти президента Эрдогана. Покушение на него в Москве. Эрдоган собирался полететь в Россию на ежегодную встречу с Путиным в рамках обсуждения внешней политики, но встреча вдруг сорвалась, а президент Турции был уже в Москве. После покушения он был доставлен в одну из личных больниц Путина. Там ему полное обследование, чтобы убедить ее, что его здоровью теперь ничего не угрожает. Хоть покушение и провалилось, у Эрдогана были симптомы коронавируса. Когда об этом узнал Путин, он отменил встречу. Главе государства, который только что анонсировал вакцину от коронавируса, такая болезнь ни к чему. Эрдоган отправился в Китай на том же частном самолете и по той же причине, которую ему предоставила Россия. Вторая версия, которая выглядит уже более правдоподобной, появилась на портале New York Times. Сейчас мы вкратце расскажем, что там было написано. Эрдоган отправился на совещание с президентом Китая. Он хотел договориться о налаживании дипломатических связей. Турецкое издание сообщает, что встреча прошла успешно. Затем он отправился в Катар, чтобы наладить поставку нефти в Турцию. Детали сделки нам неизвестны. Но после поездки в Катар о президенте не было никаких новостей. Как оказалось позднее, на него было совершено покушение.
Все случилось в аэропорту, из которого частным рейсом вылетал Эрдоган. Убийца решил подойти к делу аккуратно и засел в укрытии на расстояние больше, чем 300 метров. Но он промахнулся, попал политику в плечо. На аэродром быстро выехала машина скорой помощи, политик был доставлен в реанимацию с тяжелым пулевым ранением. Зачем президент Турции отправился в Китай? Президент Турции Эрдоган длительное время находится в поездке. Несмотря на то, что в мире сейчас бушует эпидемия, президент решил отправиться почти в кругосветное путешествие, чтобы наладить отношения не только с близлежащими странами, но и с далекими соседями по планете Земля. Эрдоган совсем недавно поссорился со всеми странами Евросоюза. Поэтому ему просто необходимо налаживать отношения с другими странами, чтобы уйти от зависимости со стороны России. Турецкие оппозиционные СМИ утверждают, что администрация президента хранит молчание и не пытается как-либо опровергнуть информацию о плохом здоровье президента. Согласно слухам, Эрдоган перенес тяжелый инфаркт и экстренно госпитализирован. Наблюдатели при этом отметили, что на последних фото и видеокадрах с Эрдоганом, который проводил совещание Совета Безопасности, на его правой руке есть следы от катера. В пресс-службе президента Турции, правда, назвали это белой лентой, с которой он пришел на работу. Также недавно на фоне частых нервных срывов Эрдоган пообещал уйти в отставку, если ему не станет лучше. Реджеп Таyyip Эрдоган, нынешний президент Турции, подает в отставку. После того, как граждане Турции усомнились в честных выборах на пост президента, прошедших не так давно, люди вышли на улицы и выразили свое недовольство протестами, требуя перевыборов. Но победа Эрдогана не единственная причина, которая послужила митингам. Также на возможность баллотироваться не были допущены наиболее популярные оппозиционные кандидаты. Последней каплей народа стали необъяснимые аресты кандидатов. Когда народ вышел, начались жесточайшие стычки между мирными жителями и силовыми структурами, которые, кстати, заранее начали готовиться к такому ходу событий. По мне, так это означает, что господин Эрдоган подозревал, что люди увидят и раскусят нечистоту выигранных выборов. Друзья, прошу вас поставить лайк и подписаться на канал, люди должны знать правду про турецкого президента.